Всем привет! С вами компания «Склад информационных технологий». Меня зовут Белова Виктория. Я являюсь инструктором компании по направлению архитектуры и строительной конструкции. И сегодня я хочу вам представить наш онлайн-курс «Конструкции железобетонные в Revit». Значит, когда вы приобретаете курс, вы попадаете на такую нашу обучающую платформу, где у вас появляется доступ ко всем материалам и урокам курса. Значит, главная страница – это у нас описание курса, где вы можете посмотреть, о чем это. Далее вкладочка «Учебный план». Здесь вы можете скачать файлы к курсу, то есть файлы включают в себя файл шаблона, файл проекта, который по окончании у нас получается, затем библиотечные элементы, скрипты, шрифт, то есть все, что необходимо нам для работы. Ну и далее вы видите полностью содержание курса, то есть это список видеоуроков, которые вы можете смотреть в любом порядке. То есть рекомендуется, конечно, смотреть их последовательно, но также вы можете возвращаться в любой момент, что-то, если не успели просмотреть, недопоняли или если нужно к чему-то вернуться. Значит, здесь вот, к примеру, второй раздел у нас инструменты редактирования. Прежде чем их изучать, конечно, нужно что-то построить, да, поэтому вы можете здесь перескочить на раздел моделирования, построить, например, несколько стен или фундаментов и затем уже посмотреть, как можно с ними работать. То есть инструменты редактирования нам нужны всегда при моделировании и построении, ну и также при оформлении. Далее следующий раздел – это у нас аннотации. То есть это все то, что нам нужно для оформления нашего проекта уже на листы. Здесь мы полностью изучаем все эти элементы. Раздел моделирования. Мы его начинаем с построения уровней сетки осей. Создаем виды в диспетчере проекта, то есть создаем все нам необходимые планы, разрезы и так далее. И далее мы изучаем инструменты физической геометрии, то есть здесь изучаем все виды фундаментов, которые есть у нас в проекте, сваи, ФБС-блоки, ленточный фундамент, плиты перекрытия. Далее мы изучаем с вами, как можно работать с плитами, как из них можно делать несущую лестницу. То есть здесь есть несколько способов построения лестницы. Нам необходима такая, чтобы вы могли пользоваться ей при расчетах. Далее построение стен, колонн, несущие балки, отверстия, проемы, шахты и так далее. Далее мы все это армируем с вами, то есть изучаем все инструменты армирования, сетки, каркасы, закладные детали. Переходим к оформлениям и спецификации. Здесь мы смотрим, как создаются спецификации, как можно их использовать, копировать, настраивать под себя и так далее. Ну и здесь далее у нас раздел «Разное», то есть это у нас такие темы, которые не вошли в другие разделы. Значит, и по окончании проекта мы с вами смотрим, как можно из текущего вашего проекта создать шаблон. Итак, я перейду в Revit, покажу проект, который мы с вами создадим, да, в процессе обучения. То есть начинаем мы, конечно же, с того, что смотрим, изучаем интерфейс. Значит, шаблон и весь курс обучения построен в Revit версии 2020.2. Вот. Это значит, что вы сможете открыть файл проекта шаблона в версии Revit 20 и новее. Вот. Ну, сам шаблон построен на основе шаблона ADSK, поэтому если у вас Revit более ранней версии, то, в принципе, вы можете взять тот шаблон и доработать его уже под себя. То есть идти по курсу, ну, или в этом случае, если возникнут какие-то трудности, то написать мне. Значит, шаблон создан в версии 2020. Начинаем мы с того, что мы настраиваем, конечно же, наш интерфейс, изучаем
какие у нас здесь есть параметры. Что-то отключаем лишнее, то, что нам не нужно. То есть вы видите, что у меня многие вкладки просто отключены, чтобы они мне не мешали. Настраиваем графику, подгружаем файлы, те, что нам нужно будет, и так далее. После всех этих настроек мы с вами изучаем интерфейс, размещаем необходимые нам панели для работы. Вот. Ну и, конечно же, изучаем ленту, основные инструменты, которые нам пригодятся. И далее начинаем моделировать. Значит, вы видите, что у нас вот создается такой небольшой проект. Здесь уже нет блоков FBS. Мы в учебных целях что-то моделируем, потом удаляем и делаем какой-то небольшой проект. Вот. Здесь у нас есть сваи, здесь у нас есть фундаментная плита, стены, балки, колонны, лестница несущая, плита перекрытия. То есть все то, с чем вы обычно работаете, все необходимые несущие элементы. С блоками FBS тоже, конечно же, есть урок, как с ними работать, как делать монолитную заделку. То есть это все есть в курсе. Так, ну далее, после того, как мы все это построили, мы это армируем. То есть давайте я переключусь на каркас. У нас здесь заармирована плита перекрытия, плита фундаментная, плита перекрытия также заармирована. Здесь сделано обрамление проема, то есть мы с вами также моделируем проемы и отверстия и смотрим, как с ними работать. Также здесь есть у нас колонны. Давайте я выделю, чтобы показать. Вот она, несущая колонна, тоже заармирована. Сделаны выпуски из фундамента. Все это заключено в группу для удобства. Ну, также можно делать из этого сборки. В общем, то, что вам удобно. Также вы видите, что здесь у нас заармирована балка. То есть с балками мы тоже работаем. И также отключу границы. Есть у нас здесь закладные детали. Несколько закладных мы размещаем и также смотрим, как с ними можно работать. По поводу инструментов армирования мы с вами изучаем все инструменты, которые здесь представлены, которые у нас есть, начиная от обычного арматурного стержня, массива стержней. Также мы смотрим армирование по площади, по траектории и размещаем арматурные сетки. То есть вот у нас арматурная сетка в плите лежит. То есть у каждого инструмента есть свое удобство в работе, есть свои недостатки. И здесь я вам рассказываю про все эти инструменты. Далее, после того, как мы с вами построили модель, наполнили ее арматурой, сделали все, что необходимо, мы с вами изучаем методы организации диспетчера проекта. То есть это тоже немаловажный момент, потому что от того, насколько у вас большой проект, вам необходимо организовать виды так, чтобы вам было удобно ориентироваться в вашем проекте. То есть здесь вы видите, что у нас организован диспетчер таким образом, что все виды складываются как бы по несущим элементам. Да, балки отдельно, колонны отдельно, каркасы отдельно. То есть если мы развернем этот раздел, то мы увидим, что есть раздел балки BM1, и все виды, которые связаны с ней, они у нас складываются отдельно. Если у нас есть, например, плита перекрытия LM, это лестница, вот эта плита наклонная, то значит плита LM1 у нас складывается в свой раздел, плита PM1 в свой раздел. Причем узлы, разрезы, планы, они все группируются в один раздел. То есть я вам покажу варианты, как можно организовать диспетчер так, чтобы вам было удобно работать. И как это все здесь сортируется. Далее мы с вами переходим в ведомости спецификации. Здесь тоже есть своя организация. То есть здесь я вам покажу и подскажу, как сделать так, чтобы они у вас также складывались, все вот по таким небольшим разделам, как создавать спецификации для своих конструкций, как ими пользоваться. В общем, здесь ведомость деталей, ведомость расхода стали, спецификации на каждую конструкцию. Здесь есть по несколько вариантов, и я вам покажу все, которые можно использовать. Также ведомость расхода стали на арматуру и на закладные изделия.
Если вы будете использовать AFC арматуру, то здесь у нас ведомость деталей для нее и для обычной системной арматуры. То есть здесь опять же для каркасов спецификация отдельная у нас, для самих конструкций, для закладных и так далее. И далее мы с вами переходим к оформлению и смотрим листы. То есть здесь я вам покажу, как работать с листами, как заполнять штампы. Вот. И мы с вами создаем виды, создаем планы, схемы. То есть маркировку, конечно, обязательно рассматриваем, как маркировать элементы. Также мы с вами обязательно изучаем шаблоны видов. То есть, что это такое, как с ними работать, как их можно менять, создавать под себя и так далее. И все вот это оформляем. То есть, так, давайте посмотрим каркасы. То есть, вот здесь на примере каркаса, вот у нас оформлены два вида каркаса. И также я вам показываю несколько спецификаций. Вы можете выбирать, какие вам для работы будут удобны. То есть, вот как видите, две спецификации на один и тот же каркас отличаются по виду. Также групповые спецификации, покажу, как они выглядят, подойдут вам или не подойдут, вы будете уже смотреть. Также здесь у нас сетки, спецификация сеток. Здесь также вы можете посмотреть, как это все работает. То есть здесь есть у них свои нюансы, они состоят из нескольких спецификаций, которые нужно просто совмещать. Так, давайте посмотрим еще лист закладной. То есть вот у нас 3D-вид можно выносить на лист, сечение, также спецификация. Вот. В общем, мы с вами изучим полностью, какие есть особенности работы с этим шаблоном и как это все можно дело оформлять. Ну и, конечно же, в конце нашего с вами курса обязательно мы посмотрим, как из текущего вашего проекта сделать шаблон, который вам пригодится в следующих проектах и который вы будете сами уже использовать. Потому что ни один из шаблонов, которые вы скачаете где-то или приобретете в чистом виде, он не подойдет вам для работы, потому что вам его нужно дорабатывать. Поэтому этому мы с вами всему будем учиться на курсе. Как я уже сказала, все материалы для курса вам предоставляются на платформе, и я вас жду, чтобы нам с вами вместе учиться.